Всем привет! И сегодня наконец-то настал тот день, когда у меня машина начала ломаться по второму кругу. То есть сломалось то, что я уже чинил. И угадайте, что это? В общем, кончился опорный подшипник. Я брал опорные подшипники с Эви и поменял их 10 месяцев назад. И с того времени проехал около 8000 километров. Менял их вместе, левый и правый. Правый в нормальном состоянии, а левый уже все. Как проверить состояние опорного подшипника? Ложим две руки на стакан сверху и раскачиваем машину. Если вы ощутили люфт при раскачивании, значит подшипник уже подходит. Ну или вообще в случае, как у меня, он уже даже издает какие-то звуки. Почему это кончился так быстро? Потому что 8000 для такого опорного подшипника это не так много. Это даже мало, 8000. Я думаю, вся проблема в том, что у меня были очень сильно разбиты сайлентблоки крабов, и стойка в подшипнике ходила, кроме того, что вертикально, еще и расшатывала его вот так вот. Ну и довольно успешно, судя по всему, вышатала. Поэтому его и мы будем сегодня менять. А ставить мы будем один из этих подшипников. Это от Севи, только коробки, которые я устанавливал. А в коробках лежат заводские опорные подшипники, которые стояли у меня на машине, когда я купил. И в принципе вопроса у меня к ним не было. Или у меня было достаточно стуков и люфтов от других элементов подвески, или потому что они еще хорошие. По крайней мере, они еще целые, не выдавленные. И перед тем, как ставить, их можно смазать. Смотрите. Оп, аккуратнее открываем. И здесь можно помазать хорошо. Ну а смажу я литолом. И ставим пыльник на место. Дальше еще, если у вас опора не новая, то желательно проверить люфт подшипника на вот этих вот заусеницах. Здесь прям точного способа нету. Но здесь упирайтесь пальцем и пробуйте расшатывать его. Пробуйте на всех 4 усиках. Этот нормальный, но нигде не люфтит. А на вот этом вот есть люфт. Его даже слышно, он клацает. И давить нужно именно по наружной обойме. Я вам на камеру не смогу показать, но этот люфт даже видно. Такой подшипник использовать не стоит. Хотя можно пробовать его вот здесь вот заклепать, чтобы он никуда не ходил. Но у нас есть вот такой вариант, поэтому мы поставим его. А если вы хотите проверить люфт самого подшипника, то на снятом опорном подшипнике у вас это сделать не получится. Потому что, чтобы его проверить, его нужно как минимум стянуть две вот эти вот половинки болтом внутри. Или только уже установленным на машину. Потому что подшипник здесь необычный. Ну, в общем, это не столь важно. Давайте потихоньку разбирать. Это включение из недалекого будущего, когда я уже отсоединил поворотный кулак от стойки. Я забыл открутить вот эту гайку. Сделайте это в самом начале. Ее нужно не то чтобы полностью открутить, ее нужно просто сорвать, потому что потом это сделать неудобно. Снимаем колпак. Если на этих завальцовках подшипник люфтит, его можно попробовать зафиксировать зубилом. Но я этого делать не пробовал. Ну, не знаю, сколько это технологично будет ходить. Но, как вариант, попробовать можно, если сам подшипник оказался целый. Теперь, чтобы отсоединить стойку от поворотного кулака, нам нужно впить вот эти два болта. Вот эти два болта, точнее, один из них, верхний, регулирует развал. Поэтому, чтобы он не сбился, желательно поставить метки вот здесь вот. Но это не гарантирует того, что развалом не нужно будет делать. Но в моем случае это не столь важно. Главное, чтобы колесо не сильно ушло, потому что я все равно буду ехать на развал. Поэтому метку я поставлю, чтобы, скажем так, он не сильно ушел, пока я доеду до развала схождения. Сейчас зачистим место сначала, где буду намечать. И сделаю это маркером с краской. Таким очень часто рисуют на шинах. Или, я думаю, можно сделать засечки на корпусе. У меня тут есть какие-то засечки, но что они значат, я без понятия. Поэтому разбираем дальше. Откручиваем гайки с этой стороны. Гайки здесь на 19.
все посрывал. И, кстати, перед тем, как трогать эти болты, лучше сразу снять рулевой наконечник. Чтобы снять, вытягиваем шплинт. Ну, видите, я уже даже руками это делаю. Откручиваем гайку на 17. Берем съемник. Кстати, перед тем, как у меня сломался опорный подшипник, я думал, что я на момент приблизился к полностью исправной передней подвеске за столько времени. За 1,5 года, пока машина у меня, наконец-то я все доделал. Думал, уже все отлично будет. Сделаю развал схождения, поставлю новенькую резину и буду просто наслаждаться. Ну, прям, я думал, что вот уже, ну, вот рядом этот момент, но нет. Наворачиваем съемник. Вы видите, даже со съемником снять рулевой наконечник это, ну, не так просто, не вот так вот. Я не знаю, как это у некоторых получается делать с помощью лома, но ну, это жестко, конечно. Наконечник вышел. Обычно я натягиваю съемник и стучу вниз. Все, рулевой наконечник у нас свободен. Ну и теперь включим дальше эти две гайки. Обратите внимание, что под гайкой здесь стоит гровер. И шайба. Очень неудобно здесь без трещотки, поэтому попробую немного схитрить. Открутили гайку. Гайки здесь стоят самоконтрящиеся. Под нижней гайкой у нас тоже гровер. И вот такая вот толстенькая шайба. Упс, вот такая вот. Все, болты теперь можно доставать. Я знаю, что в основном все делают это вот так вот. Но нет, только через деревянную надставку или накрутив гайку. Потому что если просто бить по болту, то вы замнете крайние витки резьбы. Вот, если вам интересно, как выглядит механизм регулировки развала на Тавре, то вот такая вот стоит шайба. Здесь болт точно такой же формы, и он своей фаской, которая имеет такую же форму, и этой шайбой смещается и тем самым двигает стойку внутрь-наружу. Ну, это я так очень грубо объяснил. Но для тех, кто, как я раньше, вообще не разбирается в этом, это будет уже какая-то информация. Потому что первый раз, когда я разбирал стойку, я не знал вообще, что это за болт, и поставил его как-то приблизительно, но нормально угадал, резину не жрало. Ну, а с правой стороны я не сильно угадал, и там начало есть резину. Поэтому будьте внимательны. Вот такой вот формы там болт специальный. У него здесь снята фаска. Ну и он с вот такой вот шляпкой. Ну да, шляпкой. Ну а нижний болт здесь обычный. Классический, скажем так. Все, стойка у нас снизу полностью отсоединена. Теперь идем под капот. Здесь все просто. Кстати, забыл сказать, что нужно открутить вот эту гайку. Вообще это нужно сделать в самом начале, пока стойка прикручена к машине. Видите, она сейчас просто крутится вместе со всем, и у нас ее открутить не получится. И, кстати, вот сейчас можно проверить как раз-таки люфт подшипника опорного. Но, правда, если у вас есть ударный гайковерт, это для вас вообще не проблема. Не получается теперь открутить его. Но если вы, как я, уже натупили, берете второго человека и просите, чтобы он подержал за пружину. Вот так вот берете тряпочку и держите за пружину, чтобы не проворачивалось. Этого усилия у меня хватило, чтобы открутить стойку. Теперь открутим третьи гайки. Они здесь в основном на 13. Так как шпилька у меня длинная, то я начну крутить их рожковым ключом. Когда вы откручиваете гайки, стойка начинает опускаться вниз. И выдергиваем стойку. Теперь откручиваем эту гайку, у меня она же от руки откручивается.
Знаете, вообще обычно эту гайку нельзя откручивать без стяжки на пружину. Но у меня она открутилась так, стяжка поставил просто потому, что мне стрёмно стало. То есть она у меня ни на чем держится. И если вы открутите эту гайку, не стяну пружину, то вот эта вот часть может отлететь, ну, на несколько метров хороших, может 10-15 метров, ну, как повезет. Потому что пружина сжатая, и, ну, я, в общем, первый раз так тупанул с этим. Ну, а сейчас я не знаю, меня то ли эта штука заклинила, я не понимаю, если честно, в чем дело. Это верхняя чашка для пружины, она никуда не двигается. То есть вот сейчас пружине ничего не мешает вылететь. Она никуда не девается. Хотя должна была уже быть где-то в огороде. Также такие стяжки понадобятся, если вы будете менять вкладыши стоек. Я вкладыши стоек менял. У меня стоят Агат. Прошел год, я доволен. Стяжки такие, кстати, стоят где-то около 120-150 гривен за пару. Потянули с одной стороны, теперь ставим на другую. Вот так вот должно было случиться. Я не знаю, что она заклинила на штоке. Кстати, возможно, это и была причина стука. Вы видели, как отстрелила эта верхняя чашка с опорой? И это при том, что пружина была стянута. И там распрямились буквально пару витков вот этих, которые не под стяжкой. Вы прикиньте, когда у меня вся пружина распрямилась, то... Ну, в общем, так не должно быть. А причина люфта и стука, походу, вот. У меня была откручена вот эта гайка. Давайте вам заодно покажу, как это все. Штука здесь в отличном состоянии. Ход тугой. Очень тугой. Да и, в принципе, нареканий на ее работу у меня не было. Отбойник здесь тоже целый. И пыльник тоже у нас целый. Пыльник я, кстати, брал заводской. Он там стоит что-то около 10 гривен. Ставим обратно. И теперь уже хорошо закручиваем. Не знаю, я пробую назад поставить эти подшипники Севи. Потому что я в них вообще ничего плохого не увидел. Чтобы закрутить эту гайку, можно воспользоваться или трубным ключом, или вот таким вот ключом. Зацепляем этим крюком за выступ и крутим. Чуть потянул, но еще хочу все равно перестраховаться трубным ключом. Берем разводной ключ. А, нет, это трубный ключ. Разводной это вот такой, а это трубный. И зажимаем. Все, теперь точно никуда не денется. И собираем все обратно. В общем, я, если честно, вообще без понятия, из-за чего получилась такая ситуация, что эта чашка тут заклинила. И получается, что она заклинила пружину. И у меня подвеска, получается, даже не до конца разжималась. И вот этот и был стук, как раз когда машина приходится сжатие на разжатие, там как раз тут люфт и играл. А я уже сказал, что эти подшипники опорные плохие. Они, оказывается, отличные. Кстати, обратите внимание на ширину завальцовки на этих подшипниках и на заводских. Вы видите? Здесь раза в 3 больше. Сейчас, кстати, хочу посмотреть, не стоит ли никакой шайбы между подшипником и чашкой верхней. То есть она у меня просто стояла вот так вот, чашкой к подшипнику. Может, здесь еще какая-то шайба должна стоять? Сейчас посмотрим. Посмотрел книгу, и никаких шайб здесь между чашкой и опорным подшипником нету. Поэтому все было собрано нормально.
Кстати, в таких случаях очень классно, когда есть такая книжка, что можно посмотреть и точно быть уверенным, в чем дело. Вот такая вот книга. И я очень доволен, что она у меня есть. Ну вот, поэтому собираем назад все. Само отверстие на чашке немного подточил. Оно теперь свободно надевается сюда. И вращается. То есть оно уже не должно подклинить. Ставим пружину. Следим, чтобы пружина снизу попала на вот эту вот ступеньку краем. Дальше вытягиваем шток амортизатора, чтобы он выглядывал. Теперь ставим пыльник. Задний и передний пыльник у Таврии одинаковый. Единственное, только что передний идет чуть-чуть короче, чем задний. Ну, я взял задний, поставил наперед, и вообще никаких проблем. Я его не подрезал, ничего ему не делал. И здесь тоже следим, чтобы вот здесь ступенечка попала на край пружины. Ставим чашку. Также следим, чтобы ступенечка попала на край пружины. Теперь берем опорный подшипник, надеваем и видим, что у нас не хватает резьбы, чтобы накрутить гайку. Значит, нужно еще стянуть стяжки. Пробуем еще раз. Пыльник, верхняя чашка, опорный подшипник. Вот это вот втулка, шайба, не знаю, вот эта вот штука в общем. Теперь гровер и гайка. Никаких шайбочек тут нету. Подтягиваем сколько можем от руки. Теперь стяжки можно снимать. Теперь стойку можно устанавливать. Не забудьте поставить проставку на опорный подшипник. Вставляем стойку. И наживляем гайки. И теперь затягиваем их. У меня, кстати, еще есть варианты по поводу этого стука, что верхняя чашка у меня могла заклинить из-за того, что была раскручена гайка патрона стойки. Ну, хотя не знаю, в принципе. Ну, в общем, главное, что это не опорный подшипник, потому что на эти сейвы я возлагал очень большие надежды. И, судя по всему, они их оправдали, и с ними все нормально. Сейчас соберем, посмотрим. Ну, вот эти плоскости, они чуть ржавенькие, я хочу их почистить. И чтобы там не образовалась коррозия, тоненький слой литола. Все, теперь вставляем поворотный кулак в стойку. Берем болт раз. Ай, ладно, не берем. Тоже его почистим. Ее тоже мажем. Напомню, что это нижний болт, потому что он обычный. И второй. Также его смазываем. Теперь ставим специальную шайбу, гровер и гайку. Ну, снизу то же самое, только шайба здесь не специальная, а в принципе самая обычная. Гровер и гайка. Закручиваем, но не сильно. Просто легенько притягиваем. Теперь хочу уделить внимание этому болту, который регулирует развал. Его нужно сместить по метке. Ну вот так вот. Так, выставляем, придерживаем и затягиваем. Еще не сказал, что при затяжке этого болта его нельзя затягивать по самое не балуйся, потому что, как вы видели, в сечении он не круглый, а усеченный, то есть у него резьба не по всему кругу, поэтому он ослаблен. Его нужно просто затянуть хорошо.
И главное не перетянуть, чтобы не порвать резьбу. На болту или на гайке, я в принципе не знаю, что тут первое сдастся. Но в общем здесь нужно затягивать в меру. А вот и нижний болт, который обычный, можно затягивать по самое не балуйся. Что я сейчас и сделаю. Ну все, в принципе. По сути, снять стойку, это открутить 2 этих болта, снять наконечник и открутить 3 болта сверху на опорном подшипнике. Все. Ну, то есть это дело занимает 15 минут снимать и минут 15 ставить. Переставляем рулевой наконечник. Закручиваем гайку. Напомню, гайка здесь корончатая. Не забываем вставить шплинт. Ну и по сути это практически все. Ставим колесо и можно пользоваться. Всегда мазал конуса на гайке литолом, но он здесь пересыхает. Поэтому смажу на этот раз графитной смазкой, взял целую банку. И мне кажется, ее мне хватит очень надолго. Смазываем. Резьбу тоже нужно смазать. Хотя она у меня, кстати, не сухая. Вот на резьбе литол держится, а на конусах он не держится почему-то. Смазали. Я знаю, есть сторонники того, что да нет, зачем мазать конуса, у тебя же гайки открутятся. Да как они открутятся? А главное, что при этом вы не будете разбивать сам конус на гайке и посадочное место на диске. Поэтому не придется делать, как многие колхозят, шайбы приваривают. Теперь главное не забываем дотянуть вот эту вот гайку. Ну и проверяем. Все, люфта вообще нету никакого. И стук тоже пропал. Вообще отлично. А я уже грешил на опорные подшипники Севи. Поэтому я за Севи. Они чуть дешевле, чем завод. Но вы же видели, какая завальцовка? Ну, я вам показывал, какая разница в завальцовке. Заводской опоры и опоры Севи. А это, кстати, одна из популярных проблем, почему опоры выходят из строя. Не потому, что подшипник разбил, а потому, что подшипник там болтается. Поэтому на этом у меня все. Я очень доволен, что все получилось так. То есть нужно было просто разобрать, посмотреть и собрать. По сути, там было 2 проблемы. Это заклинившая верхняя чашка, не знаю почему. И плохо зажатая гайка патрона. Патрона, вставки, как вам угодно. В общем, не суть. Главное, что опоры живы. Теперь я имею полностью исправную переднюю ходовую и рулевую. А знаете, что самое интересное? Что все детали у меня были куплены еще год назад. То есть я шел к нормальной передней ходовой 1,5 года владения автомобилем. И по сути здесь работы по-хорошему. Это если не спешить, не знаю, на 2 дня. А вообще, я думаю, можно сделать и за день. Если уже на опыте, то и за день. Но это при условии, что все будет хорошо откручиваться. И не будет никаких, не возникнет нештатных ситуаций. И у вас будут все запчасти в наличии. Поэтому теперь мне осталось только обуть летнюю резину, сделать развал схождения и просто наслаждаться моментом. Еще хочу добавить по опорным подшипникам, то что они стоят почти в половину дешевле, чем заводские. Но вы видели, что они лучше. Еще пару слов про стяжки для пружин. Смотрите, есть вот такие, есть вот такие. Если будете покупать, старайтесь найти вот такие вот. Они намного удобнее, чем эти. Этими неудобно захватать пружину, а вот такие вообще без проблем. Ну а на этом огромной вам удачи и пока.